Опа. Na Marse sa objavilo biele svetlo. Встают, и к тебе как песню дарю. Сколько лет тому зданию, в котором 200 зим воздух невыносим. И темные куски подъезд сделали воду. Тихо, тихо, тихо. Доктор, аварийку включи. Диапазон. Мамо рідна, Господи, чай сіла Святого Духа, амінь. Один це з поля і другий це з поля. Де ще треба? Чай сіла Святого. Бля! Ёбай ма! Саня, блядь! О, боже! Круто, блядь! Вот теперь возле моста, смотри. Притормози, притормози. Смотри, смотри. Ну нахуй! Урод! Долбоёб, куда ты смотришь, блядь? Уже светофор снес, уже все. Все нахуй. Приехали. Задел на тварь это. Зеркало оторвало? Да. Не вставай на аварию. Ёлки-палки, сука. Вот тварь какой, а. И помчался. До встречи вы были.
fucking idiot. Ah, Jesus. Ой, блин, ой, блядь! Что? Сашка! Сашка! Хранения Капралина Республики Али Масанов. Он рассказал, что, скорее всего, произошло... Ну давай, выруливай. Молодчик. Молодчик. Крутя. Шеф сказал, оплачивать тоже будут они. Что он делает, а? Куда он летит? А у меня складной квадратный. Ёб твою мать. Понял, тормоза. Нам вообще повезло. И сколько машин? Сколько пробил? Андрея. Андрея. Что там? Он вернулся. 땀도 프리만 한 데인데 잘못해가지고 빠져버려서 오 빠졌다 터졌다 넘어갔다 Все, хана, пошел, смотри. Смотри, сейчас зацепится и перевернется. Все, снимай. Все. Тормози. Все. Выехал, представь. Я офигею. Надо звонить, они что, вообще гонят, что ли? Просто посмотри. У него ветки. Вон. Oh my god! Oh no! Oh my god! No! Oh my god! Holy crap! Holy crap! God. Okay. When all was talking about it this morning. Whoa. You fucking bellend. What the fuck? О, Господи, помилуй, Господи, Иисусе Христе, мой Боже, помилуй нас.
Вон этот пидорас выехал, блядь.